Сегодня думи Степичка, и сегодня у нас сказка Дальше... два. Смотри, сказка называется Кувшин золота. А начинаю. Довелось мне слушать наших стариков. Старики слушали от дедов, а деды своих дедов, что же мне куда бедные и прибедные паха, и было в него всего ничего. Пара волос в дан полоска земли. А зимой вдруг окулели пахаря волы. Наступна весна, время паха досеять. Делать ничего пришлось христианику отдать землю и соседу. Стал сосед погадить, а Плуг вдруг наткнулся на что-то. Смотрит он в земле кувшин с золотом, волос посреди поля и бежит в деревье вниу к хозяину земли. Э, стой, св... эй, свет глазам выем. У тебя в земле кувшин золото отыскался. иди забери его. Нет, брат, это не мое. Ты заплатил за землю, ты ее паха, пашешь. И по тому все, что ты из этой земли веешь, твое золото и шло, и оно твое. Сговорился спор, один твердит золото твое, другой нет твое. Началась потасовка. Пошли к царю жалобу. Услышал царь и укушение золотом. И говорит, нет, не ваше, в моем царстве. А отыскался, значит, мой. Собрался царь и отправился со своими слугами за кувшином с золотом. Приехали они в поле, глянулся и ужаснулся. Какое там золото? Кувшин по он змей бешеный царь вернулся и своим полком и повелел наказать дерзких крестьян за то, что посмели его обмануть. О, запалили во купили бедняги сюда под под для сигарет вот -за... <coughs> и за что на скорая что ты можешь плохо рассмотрел нет в этом кувшине змеи золотом в... золотом нем золото и решил царь еще раз послать своих людей, пусть проверят. <свят> <свят> Съездили слуги, вернулись и говорят, что в кувши не мол и правда золото. Вот. Вот на удивился царь, выходит я не разглядел и лени. Тот кувшин видел. Собрался царь и снова поехал в поле, открывая кувшин и опять в нем змей. Пол... И опять в нем Полный, полно змей. Что за чудо-то кое... теряется, ничего не понять. Приказал царь созвать к нему всех мудрецов в ран. Столкуйте, мудрецы, что за чудеса совершаться. Пахари нашли в земле кувшин золотом, по я в поле на кувши. Этот по удивился в нем змея людей своих послала, а в кувшине снова золото. Что бы это значило? Отгадка тут простая, к и царь. Отвечают мудрецы. Кувшин с золотом дарован беднякам за их трудолюбие. И честность. И поэтому, когда в поле идут, они находят золото. Это плата им за А ты крадешь чужое счастье. Вот и находишь вместо золота змей. Царь перевернул им не сразу нашел, что петить хорошо сказал. Он наконец, куда решите, кому из них двоих должно принадлежать найденное золото. Наконец, хозяин земли вспомнил соседям на ёмщик. Нет тому, кто пахал... Нет тому, кто пахал... Возра... Их хозяин. И снова загорелся спор. Поводите, не сорьте. Все их мудрецы. Скажите лучше, кто у вас есть. синий или дождь указалось, что в одного крестьянина есть сын, а в другого дочь. Вот вот решили мудрецы, пусть пахари соседи обвенчаются их сына и до и дадут им найденное золото на том согласились и перестали драться. Началась свадьба. Семь дней и семь ночей исправляя ее. Кувшин с золотом, родители отдали на его брачный. Добро пахарям а зло жадному царю. Вот и казочки конец, Ах, ты слухал, молодец. С вами сегодня был друг Мистер Петочка. До новой встречи. Всем пока.